Здравствуйте, друзья! Вот сегодня рассмотрим один из вариантов заточки ножа вручную на наждачке. Это вот такие вот приспособления. И начнем мы вот с 60-й наждачки. Можно и с 40-й, конечно, начать, но начнем с 60-й. И сейчас поэтапно прям будем рассматривать, как это делается. Смотрим. Примерно берем с запасом. Ну вот. У меня такое вот приспособление, можно ножик так надрезали, а потом и отрезали. И она четко, прям ровно, можете даже не мерить, она пошла наждачка по бруску. Берем ниточки, сейчас ее привинтим вот сюда, то есть вот зажал. Это обычный брусок и вот такие вот зажимчики. Все зажимается вручную. Никаких тут пассатиж можно не использовать. Силы большой все равно прилагать не придется. Ну вот затянул. Вручную вполне хватает. Так, теперь смотрим сюда. Вставляем, натягиваем ее потуже и зажимаем. Чтобы она не провисала, желательно. Конечно, сильно тоже не надо. Но пойдет. Вот, все. Можно, допустим, капельку клея, но я не использую. Все, готово. Вот он, ножик. Можно водички немножко сейчас вот, чтобы лучше точилось. Ставим ножик, примерно вот. Допустим, если ниже опустим, он будет острее, но тупиться будет быстрее. Уголок вот между наждачкой и ножом вот выдерживаем определенный. И вот такие вот движения начинаем. И вот движение на лезвие, то есть раз. Обратно легонько ведете. Можно даже по воздуху, но это надо постоянно угол выдерживать, то есть ловить. И точите. Точить прям одно удовольствие. Наждачка крупная, 60-я. 40-ю не стал брать, там зерна большие, но это уж совсем когда тупой. Но это тоже тупой. И вот точите, носик поточили. Потом среднюю часть, там, заднюю, вот оно точится. Тут в одно движение, то есть с носика начинаете. Поглядим, посмотрите, какой спуск формируется. Подвод, точнее. Спуск это вот. Тут спуски от обуха. Это вот обвалочный ножик. Старый еще, для обвалки мяса. То есть вот он формируется. Спуск тут от обуха, вот я не говорил. То есть он на лезвие выходит, а заточка уже вот это подвод. Вот этот вот маленький, вот этот подводик мы формируем. И поехали. Процесс не быстрый. В чем плюс? Сталь не перегреете. То есть при перегреве сталь она отпускается. Она отпустится, станет мягче. То есть заточку он будет держать хуже. И точим можно побыстрее. Если навык уже у вас есть, то побыстрее можете. Выдерживаете угол и точите. Это еще не заточка. Формирование вот этого вот подвода. Вот смотри, какой хороший. Во. Посмотрим. Допустим, вот поточили. Сейчас посмотрим. Если образуется заусенец небольшой, можно переходить на другую сторону. А заусенец пока еще что-то есть, но еще не дошли до того уровня, чтобы вторую сторону начинать точить. И точим. Процесс покажу полностью. То есть туда давим, обратно легонько. Туда давим, обратно легонько. Можно не торопясь.
Это вот своего рода еще фитнес-тренировка получается заодно. Старайтесь ручку не зацепить. Ручка пластмассовая. Придите ручку, будет некрасиво. То есть следите за вот этим процессом. И как будто хотим нарезать, вот мы хотим вот этот вот брусок с наждачкой, мы хотим нарезать. Как будто вот представьте, он деревянный, и мы вот щепочкой нарезаем, как строгаем ее. И вот такой вот навык будет, и вполне этого будет хватать. Постепенно, постепенно, но если не сразу получается, допустим, там на 10-й раз, уже на 11-й пойдет 100%. Уже все лучше и лучше, с каждым разом будет лучше и лучше. Ну, самое главное попробовать, а там дело пойдет. Было бы желание, как говорится. И точим. Наждачка уже, видите, она немножко выработалась. Камешки, то есть они были такие остренькие, они стали гладенькие. И точиться стало еще лучше. То есть сейчас не задирает сильно, а прям вот точится. Вот здесь вот камешки как бы еще вот у наждачки не выработаны. И можно сюда зайти. И старайтесь, чтобы она вырабатывалась по всей длине. Видите, вот здесь вот только. А здесь будет наждачка не выработанная. И старайтесь, вот начинайте. И вот, и вырабатывайте ее. Заточка будет еще лучше. Вот такие вот движения. Можете сначала с задней части ножа начинать. Потом переходите вот на среднюю и на носик. Переходите на носик, немножко его надо все равно поднимать. Потому что это как бы геометрия. Можно вот такими движениями. Раз сюда, раз сюда, ну. Хорошая, кстати, штука, вот навык. На вот это вот немножко надо стряхать еще. Так, ну давайте на резину стряхнем, чтобы лишний абразив не мешался. Видите, сколько? Стряхать обязательно. Ну, либо тряпочкой протирать. Видите, наждачка вот опять свеженькая стала. То есть ничего не мешает. Вот здесь вот навык как бы приобретется. Наточили будут они только отлетать. Потому что вы уже умеете вручную. Но там тоже немножко другое. Будет только на ура. Потому что вы уже вручную научились. Точило будет это уже как бы намного легче. Потому что навык уже приобретен. Ну давайте посмотрим. Вот, смотрите, какой хороший образовался. О, давайте заусенец поглядим. Все, вполне достойный заусенец. Прям ноготь цепляется. Так вот ногтем раз. Вот здесь вот немножко не цепляется, но задняя уж сильная часть она и не нужна. Но как бы все равно режет он в основном, ну вот так вот, наверное, где-то. Но все равно надо доделывать до конца. Вот точнули. Вот видите, вот уже и здесь зацепилось. Все, переходим на вторую сторону. То же самое. Выдерживаем примерно угол. Вот. И начинаем здесь. Обязательно смотрим, как цепляет. Вот, зацепилось. Можно продолжать. Стряхнем абразив. Вот смотрите. Вот видите, стряхайте. Потому что он будет мешать заточке. Он будет зерно забивать, и она будет скользить, как вот, понимаете, по шлифованному льду. А вот сейчас образовались, опять мы вычистили с камешков, вытряхнули, они опять вот такие вот как бы бугорками. И удобно точить, и он начинает это цеплять сталь хорошо. И точим. Вот замотал я. И все, теперь можно вообще не бояться. Идите смело и точите. Вот так можно. Не бойтесь давить. Не бойтесь, что немножко там на ручку эту сейчас, ручку заденете.
Сейчас уже ничего не страшно. Самое главное наждачку вытряхнуть. Движение смотрите, чтобы ножик четко держать. Вот брусочек специально вот высокий лучше. Потому что вот мне кулак делают вот такие вот низкие, кулак мне не мешает. Сделать низкий вот такой, будете за стол задевать, будет неудобно, все равно будете какое-нибудь возвышение делать. Так что продумывайте как бы под себя. Все, переходим на другую наждачку. Задача выполнена на крупной. Сейчас ножик вот бумажку начать резать, он ее будет подрывать, как пилой вот пилить, подрывать. Убираем наждачку, это была 60-я. И перейдем. Вот 180-я наждачка, вот я ее поставил, оторвал, то есть не стал это записывать. Все, вот она, один в один. Вот. Сейчас будем дальше точить. То же самое. Попадаем в этот вот подвод. Самая главная задача нам попасть в этот подвод. Поставили ножик и поехали. Сейчас будет, смотрите, как она рисоваться, наждачка. И точно. Вот видите, как рисует она. Тут уже мы риски вот эти сглаживаем, которые образовались от нашей 60-й. Наша задача их заполировать. Кромочка будет поглаже. Гладко еще не будет, но уже то же самое, да, заусенца идем. Носик также немножко поднимаем, вот носиком геранул. Стараемся его. Давим также, то же самое, давим мы туда, то есть на лезвие, обратно, как бы пустой ход, холостой, просто ведем и точим. Одно движение. Стараемся, как я уже говорил, нарезать деревяшку. Специально сделал длинную. Вот, и вы тоже сделайте длинную. Наждачку длинную делаете. Удобно. То есть можно хоть вот такие вот точить ножи. Еще любой инструмент можно точить. Стамески, отвертки. Ножи у меня чаще просто тупятся. Все, переходим на другую сторону, стряхаем абразив. Здесь тоже, видите, сколько пыль идет. Ну, тут уже вот тут все выработалось. Вот здесь вот наждачка, вон, видите, пальцем вожу. Перехожу сюда, вот здесь палец тормозит. Ну, на эту сторону еще хватит. И точим, выдерживаем угол, та же самая процедура. Попадаем в подвод и поехали. Наждачку лучше отрезать и чуть пошире бруска, чтобы по деревяшке не скоблил. Чуть-чуть пошире, там, допустим, миллиметра на 2, на 3. Давайте посмотрим. Абразив вот тряпочкой вот так вот стряхайте. То есть не вот так вот, не елости, чтобы его не тупить, а вот стряхнули. Все.
Процесс не быстрый, но руку набивает здорово. Вы будете без проблем все точить. Ставил наждачку 400-ю. Она на бумажной основе. На бумажной основе нужно аккуратно точить ножик на себя. Вот так вот, на себя. Но я попробую аккуратно точить, сильно не давить от себя бумажную основу. И начинаем. В подвод попадаю. И вот такие движения. Я сильно не давлю. Сейчас наждачку надо будет часто менять. Она вырабатывается очень быстро. Вон волны идут. Можно каплю клея. Ну пусть идут. Сильно не давим. Видите, бумажка работает. Не рвется. Потому что сильно не давлю. Аккуратненько. Теперь вторую сторону. Также в подводик. Носик. И по всей. Сейчас мы бумажку попробуем. Бумажка. Точнули. Глядим, что у нас получается. Вот смотрите. Ну, смотрите, как уже достойно режет. Вот. Бумага только идет в путь. А это еще 600-я. Давайте еще поточим. Сейчас поменяем наждачку. Сторону поменял. Все, меняем ее. Сейчас еще вот здесь вот подработаю. Так. 5 поменял. Ну, еще можно на ней, но лучше не нужно. Начинаем вот с этой стороны. Так. А ее порезать легко, поэтому сильно давить не надо. Буквально раз 5-10 на одной стороне. Вот носик сейчас. Все. Стряхнем. И другую сторону. Могу порвать, но я стараюсь. Извините, что долго, но вот столько времени занимает. Быстро не получится. Сейчас стараемся как бы заполировать вот эти крупные риски. Мы точим, конечно, но уже получается риски гладим, сглаживаем. Все, вон, видите, светится. Так, ну и с этой. И сейчас мы 1000-ю наждачку поставим. Что, попробуем листочек? Давайте. Видите, как пошло. А это еще... О, как хорошо. Уже можно дальше и не пробовать. Я просто что сразу показываю, что никаких тут этих, так сказать, фокусов нету. Сразу честно точим, режем. Все, 400-я. То есть, извините, 400-я наждачка. Все, сейчас на 1000-ю перейдем. Дело пойдет лучше. Вот теперь переходим на наждачку 1200. Можно 1000, можно 1200. Я 1000-ю не нашел, но поставил бы 1000. Это мельче не надо. Потому что вы риски после 400 просто их не собьете, не зашлифуете. Сильно мелкая будет. Вот 1000-1200 самый оптимальный вариант. Вот полосочку отрезал, все прикрепил. Начинаем. Попадаем в подвод. И идем. Тут наждачка сразу начинает, видите, где побелела, там уже в этом месте она точить не будет.
Также давим, обратно как бы легонечко идем. Туда давим, стараемся носик, среднюю часть, заднюю часть ножа. Скорее всего, одну сторону будем на одной наждачке, вторую сторону будем на второй наждачке. Вот смотрим. Вот. Сначала немножко волны идут, но ничего страшного. Все. Наждачка готова. Менять надо. Буду менять. Одну сторону мы точнули, наждачку заменили, теперь вторую сторону. Попадаем в подвод и проводим. Я вот так вот сделаю сейчас носик, заднюю часть. Сейчас надо срочно загладить нам риски. Потому что в следующий этап мы будем переходить на кожу. Вот он у нас носик. Все, наждачка уже скользит как лед, как по льду. Еще вот здесь вот что-то есть. Вот здесь вот можно вот такими движениями. Вот такими. Вот сначала можно здесь вот. Вон, видите, царапнул. Чуть не порвал. Сейчас вот порвал. Другую сторону. Все рвет. Потому что давлю сильно. Ну, сильно не давите. Это бумажка. Бумажная основа, это прям надо аккуратно. Все. Протрем. И убираем это все в сторону. И будем на коже все это делать. Давайте сейчас порежем мы листочек-то, посмотрим, как у нас дело пошло после 1200. Вот смотрите, как хорошо. Только идет и идет и идет. Вот. Прелесть просто. Сейчас еще полирнем на коже. Да уже можно не полировать. Но раз уж мы начали, дело надо довести до конца. Что мы и сделаем. Все, нож готов в эксплуатацию. Ну, кожа так кожа. Как я и обещал, мы это сделаем, чтобы довести дело до конца. На коже, вот она мне уже подработанная. Так, абразив обязательно мы на тряпочке весь оставим. Чтобы ни одна крошечка не попала, потому что сейчас будем уже полировать. Тут уже вот так точить нельзя, то есть на лезвие. На коже надо от лезвия вот такая вот полировочка. То есть вот такие вот движения. Всю плоскость ножа прижимаем, попадаем в подвод, делаем. Потом опять бумажку посмотрим. То есть вот, можно так, так. Можно носик. Потом. И вот так вот ведем. Нажимаем сильно. Тут уже кожу не пораните. Это я вот быстро делаю. Мне так раз. Так вот лучше не делать. Это прям надо умение хорошее. Вот, пожалуйста, можно опасные бритвы полировать. Да можно хоть что на этой коже полировать. Вот одну сторону мы сейчас сделаем. Вторую. Также в подвод ведем. Я даже вот на лезвие давлю, вот здесь вот пальцем. Вот так вот. Убираю риски. Теперь по всей проведем.
Все. Вот, друзья, прошлись мы на коже, полирнули его. И сейчас конечный результат мы проверим на тетрадном листочке. Вот, смотрите. Режет. Ну куда еще сильней? Вполне нормально. Посмотрите видео, как мы точили на брусках, и сравните результат. Ну вот, спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал.